И привет, привет. Я Крак. Я так подумал. В принципе. Да, в предыдущем видосике я начал все-таки Ну, типа, я так подумал, что иногда, типа, там уже раз в 7 дней, раз в 10 дней, там, может, буду записывать на 7 карте. Ну, там, один видосик, одна на карточке такая. <клес> Выигрышная. А на третьей буду играть. Ну, типа, так, ну, на постоянке. Я так подумал. А чё и нет? Если я... В принципе, буду брать топ-100 Украины. Ну, можно сказать, топ-100 региона, наверное. Да. У меня уже есть там ну, почти там 80 граммов за, ну, да, за все время, но я могу набирать в принципе и по 200 граммов за семью. что так, в принципе... В принципе... Буду забрать топ-100 региона Нормально. Ну, плюс, что я еще буду... Ну, что у меня как бы... Каникулы. <клес> И я не буду учиться. Ну да, на дополнительные я хожу, да. Но той факт, что шо... Сергей к этому чайнице, кто уже как бы да. Что так в принципе всегда вносит, ну даже там по 20 лям. По я получается. Да, я иду именно на рак на 200S, конечно благовод. Он процентил 33. Я скажу тебе. Такий інтернет зв'язано з тим, що в мене на даний момент загружається ще одне відео, В якому я якраз і рассказывала. Ну, короче, поки вийде це відео, вже буде і предвоще. Того не, не післятимес. Я его не бачу. Ладно. Ну, в принципе, в день там даже, ну да, по 20 лямов, ну, как бы, Ничего. Короче, будем. нормально. День 20 лет, так что еще пару часик останутся останется буквально. Да, их починать. На зеку я обычно починаю 13.00. Просто играть. А, починать с самого утра. Да, показываю. Вот такая. Ну, винта, я же сказал. Там где опять минут я туда и зашел. А ч, я в матрошке именно хочу. Хочу почек. Стреляем Ну ч, это на шестерка, потому что если я матрошку вернусь я стреляю в ней. Стреляю в ней из то я думаю, все-таки, что это бомжик, но за Не, стороны тут. Ути, пути. Иди сюда на сладники. Ну, я же скажу, получает верочка. Что логично, блин. Если туда побежал, типа, очень замкашка, это все может быть как бомжка. да, больше так не буду, наверное, делать. Не, не убивайте так. чтобы что, по-другому реально не было, не убьешь типочек. Я больше не буду в то же время, когда видосик загружается. Снимать новый. Так, допустим, мы не брать там... Тут столб региона. Так все буквально просто. Просто у нас сколько там 30 минут переждать. Ну, допустим... Ну, затащи в каточку. Через часик, через часик новый ну, вот, затащи. Что, через часик? Да, то что у меня в парсе его монтирую. Короче. Все равно чего не хватает сейчас головой. Ну, типа, реально. Ну, в принципе, можно дать. Что, он кашка больше? Ну, он кашка, да. В принципе, все равно третья карта. Это такая карта шоу. Но а тут дуже мало <клышит> файзи, как просто даже запоры. Сейчас, кстати. Опана. Братан. А что у нас спиной так делала? Эй, вы башенцы? Что у меня костака? А, ну конечно. Ну, там... На третьей карте мне... Ну ладно, мне можно быть, но... Я на них хорош. Ты просто знаешь. Все, мне, наверное, не что Ладно. Так, красненький. Тичка летит. Братан. Я не понимаю, а после этого, типа, после того, как эти почки сколько набегали? Ну, были. Ну, короче, после того, как у них сколько всего. Они же идут на радку. И издыхают. В принципе, мне так нравится принципе, мы хорошо. Просто другом. Я к вам не совместить. Хотя все, я вместил. Ну, да, там. Что осталось, ну все так потратил, все потом. Так я Кстати, когда я узнаю, допустим, что уже видео скачалось, уже, уже будет, ну, там, 50 мс, ну, максимум 80. Ну, короче, в два раза меньше, когда будет. Ну, и думаю, ему еще 5 минут скачивается. Ту -ту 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 -ту. Ну да, я думаю, еще здесь Ну, это что я на дымов, конечно. Я не ожидал, что на этой карте можно и моё Просто я нашел. И хочешь ты за пол? У меня уже ты хмешек три штуки вроде бы. Ну, или даже черь. Ну, если я все возьму, то будет до 4, да. Какие-то МЧ... Ну, вон, из инвентарей там, ну, да, до 3. Просто 3 МГшки там, и тут одна МГшка. Ё-моё. Всё жёстко. Ну, да, Флайерки, конечно, не мои. Всё жёстко, но ну, вам. Мы до конца, ну, сегодня, э, ну, да, до конца выходных должно быть, ну, здесь должно, ну, лями, э, 100-120 лямов. У нас здесь, типа, всё время. Потому что я же начинаю какие-то, типа, брать. Раньше я даже играл ну, тупо в свое удовольствие. Я даже миг выносить 5 лямов потратить 6 лямов. И куча шо, стопов пофукать. Я просто так играл. Я так помню, ну, просто реально в свое удовольствие играл. Для прокола типа. Ну это у вас. Для Ух, вот это жёстко, глюко. Это жестко было. У-у-у. хорошо. Так, 2,9. Я как-то привык, что 2,9 это еще мало, это я еще даже всю радку не золотал. Драю их же сносемый выносит там. Ну, если тащить. Потащить здесь как минимум на 5 ляну. Хотя из стороны, если это третья карта... За третьей карта, то 3-1 с жёстко. Да, 250 мс.

Ну, блин выход в других местах Но мы чтобы наделать то что мы сейчас заканчиваем досик. и для выхода уже для вас до секунды нормально все будет там по буквально ну короче погнали Ну, от ми і біля виходу, і як ви вже, мі... вже замітили. 48 і 40. Десь так. Коротше, менше стає, Це значить, що все-таки відео загрозилось. Ну, загрозилось, загрозилось воно буквально до конца каточку. 2,5. Ну, да, на продажу тобі десь максимум. Максимум кік-2 ляма. <кхм> ну, по рейтингу добичі, вважається, як 2,5. <кхм> Ну и на этом моменте, я думаю, можно заканчивать видосик. С За вами был Краб. Подписывайтесь, ставьте лайки. Ну и пока-пока.